Кыргызская нация формировала свое самосознание на протяжении сотен лет, пытаясь прочувствовать свою идентичность через культуру и творчество. Многие сложные этапы истории кыргызов запечатлены в особенностях традиций и уклада жизни, но самым ярким индикатором души кыргызского народа всегда являлась музыка. Сам по себе инструмент музыки являлся уникальным, отражая историю и эмоциональное состояние общества в каждую эпоху, порождая целые поколения музыкантов со своими отличительными особенностями. У каждого кыргызского артиста можно четко определить поколение, которому он принадлежит, кроме героини нашего видео. И это далеко не единственная ее уникальная черта. Ну, давайте разбираться вместе. История становления кыргызской музыки. Чтобы ответить на вопрос, каким образом сложилась карьера Каныкей, мы просто обязаны рассказать о становлении кыргызской музыки. Отцы и матери-основатели. Отцы и матери-основатели, находящиеся вне поколений, создали новую культурную идентичность кыргызов в эпоху получения доступа к образованию, в том числе и музыкального. Атай Огонбаев, Абдылас Молдыбаев, Кайрыгуль Сардыбаева, Токтоналы Сейталиев, Асек Джумабаев, Калы Молдобасанов и другие – это родоначальники современной кыргызской музыки, чей вклад сложно переоценить. Они заложили основы кыргызской музыкальной традиции с 20-х до 50-х годов 20 века. Да, безусловно, до них акыны столетиями использовали кумус и пение на чистом чувстве музыки, не обладая никакими специальными знаниями. Поколение же основателей сделало доселе невозможное, положило уже существующие элементы фольклора, близкие и знакомые по звучанию каждому кыргызу того времени, на нотный стан и написало первые оперы, открыв многовековой кыргызской культуре окно в большой мир. Первое поколение. Однако, даже проделанная ими огромная работа осталась бы недооцененной, если бы у них не было достойнейших из возможных преемников. Первым поколением кыргызских артистов, творивших в 50-80-х годах 20 века, были такие колоссы музыки, как Рыспай Абдыкадыров, Джолдубай Каипов, Аксубай Атабаев, Улукмырза Полотов. Отличие их от предшественников заключалось в том, что хоть данное поколение также было неимоверно одаренным, оно уже не формировало фундамент музыкальной культуры и кыргызской идентичности, а обратило внимание на работу над инструментарием и наращиванием по-настоящему выдающейся дискографии оригинальных произведений. Их творчество вывело современное звучание кыргызской музыки в массы, сохранив тем самым идентичность кыргызского народа в годы, когда среди огромного количества русскоязычных произведений кыргызам было важно слышать музыку на родном языке, создав тем самым кыргызскую эстраду. Второе поколение. Развал Советского Союза и последующее становление независимого Кыргызстана не могло не отразиться на темпах развития кыргызской музыки. Всеобщая перестройка, социальные изменения в обществе, уже не знавшем, как себя позиционировать, в том числе очень сильно изменили представление общества о музыке, не в последнюю очередь, благодаря существенно увеличившемуся влиянию западной культуры. Задача второго поколения 90-х нулевых годов, а это Таалай Бектурганов, Саймык Бейшекеев, Бек Барбиев, Гульнур Сатылганова, Бактияр Токторов, Динара Акулова, Расул Маматкулов, Мерген Турган, заключалась не только в необходимости адаптировать западные музыкальные приемы в совсем не подходящую для этого кыргызскую музыкальную традицию, но и в необходимости выдерживать конкуренцию уже не только с местными и советскими артистами, но и с целым миром, доступ к которому открылся кыргызстанцам. Данное поколение – дети перестройки, которые заполнили освободившуюся нишу своим творчеством, находящимся на грани между поиском оригинального звучания и необходимостью соответствовать потребностям тяжелого времени. Третье поколение. Однако все тяжелые времена имеют свойство заканчиваться, и в ритме с задышавшим полной грудью независимым Кыргызстаном уже новое поколение музыкантов, выросшее с поправкой на мир большой эстрады, начало создавать совершенно инновационную музыку. Третье поколение, активное с конца нулевых и по сей день, а именно Мирбек Атабеков, Омар Джанышев, Арсен, Неля Нуркулова, Нон-Стоп, Урмат Усенов, Айгерим Расул Кызы, Султан Садыралиев, Гульджигит Калыков, Малика Дина, Ильяс Абдразаков. Ну и, конечно же, героиня нашего видео, Каныкей, стала поколением смешения всех возможных жанров, смелых экспериментов, где каждый из исполнителей имел возможность вложить в свой талант долю уникальности.
Играясь с жанрами и смешивая хип-хоп, рок, поп, блюз, джаз, техно, артисты третьего поколения создали море разнообразных песен, а вместе с ними приобрели немалую долю эпатажа и создали наиболее горячие инфоповоды в медиасфере в истории кыргызской музыки. Четвертое поколение. История циклична. Из 2018 года по сей день четвертое поколение в лице Рыскелдиса Тапалдиева, Урмата Тукумбаева, Салидинас, Нурчолпон Улугбек кызы, Рыскелдис Тарбекова, Муктыбека Нурланбекова, Элера Кабылджан кызы, Сырги Сагынбековой, Урмата Сатыбалдиева возобновили работу отцов и матерей-основателей. Пройдя почти столетнюю историю становления, музыка кыргызского народа должна была вернуться к своим корням. Поколение, которое сейчас связывает все поколения до, пытаясь интегрировать культурное наследие кыргызского народа, воссоздавая всеми забытые и потерявшиеся во времени произведения, придавая им совершенно новое звучание, используя современные технологические новшества и профессиональный подход, доказывает тем самым, что лирика, заложенная древним сознанием кыргызского народа, не теряет актуальности, нуждаясь лишь в современном музыкальном прочтении. Восходящие звезды, вынеся все уроки и сочетая лучшие черты, приобретенные предыдущими поколениями, при этом постоянно привнося что-то новое, по нашему мнению, довольно скоро займут свое почетное место в истории кыргызской музыки. Уникальность же нашей сегодняшней героини Каныкей в том, что, будучи представительницей третьего поколения конца нулевых, она не только до сих пор сохраняет актуальность, но занимает место в авангарде и чуть ли не возглавляет четвертое поколение молодежи, которое, в свою очередь, воссоздает произведения всех предыдущих поколений. Многим из них она оказала неоценимую помощь в становлении карьеры, но было бы неправильно говорить, что она только патронесса и наставница для молодых исполнителей. Многие ее песни еще начала десятых годов во многом предвосхитили тренды и деятельность последнего поколения, будучи уникальными и самобытными с самого начала профессиональной деятельности. Краткая биография Каныкей. Давайте кратко ознакомимся с тем, как Каныкей попала в музыкальную индустрию. Каныкей Алымбекова родилась 16 октября 1987 года в Токмаке, выросла в простой семье. С малых лет любила петь и в школьные годы выступала на сцене, но, как и все, по окончании школы поехала в столицу поступать в вуз, понятия не имея, чем хочет заниматься, и в итоге поступила в Международный университет Кыргызстана, заочно, на банковское дело. Училась и параллельно работала официанткой. Совершенно случайно, увидев рекламу на ТВ о проведении конкурса «Поющий город», Каныкей вспомнила о своей любви к пению и решила сходить на кастинг. К сожалению, ее не взяли, но она не сдалась и поучаствовала еще в нескольких просмотрах, где ее заприметил будущий продюсер Мамасадык Багышев, разглядевший в ней талант. Он настоял на том, чтобы Каныкей овладела нотной грамотой. Так, в 20 лет она поступила в музыкальное училище имени Куренкеева на бюджет. После совместной трехлетней работы с продюсером над ее образом и песнями в марте 2009 года вышел клип к одной из ее первых песен «Коювергин мени кайгы» о детстве Каныкей, по сути давшей начало ее музыкальной карьере. Многие считают, что она приобрела массовую популярность благодаря песне «Садагам», исполненной для фильма «Салам, Нью-Йорк». Но на момент выхода фильма ее яркий образ и талант уже были замечены обществом. Так что же такого особенного в ее образе и вокальных данных? Давайте разбираться. Уникальность Каныкей как исполнительницы. Техника вокала – использование голосового аппарата. Каныкей исполняет свои песни, используя преимущественно грудной регистр, который отчетливо выделяется как в звукообразовании, так и в звукоизвлечении. Явно промелькивают металлические обертона, округлый горловой звук, прямое белое легато с минимальным вибрато. Важно понимать, при пении нот разной высоты используются разные голосовые регистры. На нижних нотах преимущественно используется грудной регистр, на средних – горло и микст, на верхних – головной резонатор и фальцет. То есть, проще говоря, чем выше ты берешь ноту, тем меньше используется грудной резонатор. Но, как вы могли догадаться, случай Каныкей особенный.
Ее уникальная черта заключается в том, что в ее исполнении на любой высоте слышно грудное звучание. Давайте прослушаем несколько произведений известных певиц, которые используют похожую модель извлечения звука. Кристина Агилера. Вот видите, как отчетливо слышно, как она пытается использовать грудной регистр при исполнении верхних нот. Но на самом деле процент использования певицы грудного резонатора относительно Каныкей довольно низок. Шакира. У Шакиры также слышно, что основой звукоизвлечения является грудной резонатор, но все еще она использует совершенно разные голосовые регистры. Каныкей. В отличие от Кристины Агилеры и Шакиры, у Каныкей соотношение грудного к другим регистрам намного выше и звучит наиболее отчетливо. Это является одной из наиболее выделяющих ее черт, из-за чего ее голос является неповторимым и узнаваемым. Однако, как мы все знаем, стиль вокала – это всего лишь часть характеристики артиста, ведь его невозможно оценивать, не беря в расчет жанр, в котором он используется. Каныкей оригинальна и в этом. Стиль и работа с жанрами. Каныкей поет фольклорные песни с кыргызским колоритом под роковую аранжировку. Жүрек создает, адаштым, садагам, но поет их самым классическим стилем, что является большой редкостью, поскольку рок, как и любой жанр, имеет свои условности и обычаи. В частности, в песнях этого жанра в основном используются такие вокальные приемы, как микст-вокал, гроу, расщепление. Можно подумать, что стиль исполнения Каныкей объясняется тем, что она поет фольклорные песни и адаптируется под их условности жанра. Однако и тут наша бунтарка не пошла проторенной дорожкой, так как фольклорные песни обычно поются приназальным способом. Каныкей поет классическим вокалом, то есть самым обычным стилем пения. То есть мало того факта, что смешение фольклорных песен с аранжировкой рока уже та еще пощечина общественному мнению, она не остановилась на этом и с точки зрения вокала вовсе не соблюла никаких канонов противоположных по своей природе жанров. И у нее получилось невероятно просто, стильно и инновационно. Это применимо не только к ее музыкальному стилю, но и ко всей ее карьере, в том числе к ее образу. Необычный образ Каныкей. Внешность, одежда, мейкап. Каныкей всегда отличалась смелостью раз за разом появляться в вызывающих, но таких особенных образах, не виданных прежде на кыргызской эстраде. Она может выглядеть как персонаж Капитолия из саги Голодных игр, или как персонаж из японских театров кабуки, или как солистка рок-группы. Поведение на сцене – выстраиваемый инопланетный образ. На сцене наша героиня тоже ведет себя по-особенному. Она относится к своим выступлениям как к постановкам, по ее собственному признанию очень вдохновляясь театральными выступлениями, при этом не переставая активно общаться со своей аудиторией, создавая совершенно особенную атмосферу. Необычные клипы. Естественно, как часть своего самовыражения не могла она не проявить свою оригинальность и в клипах, будь то анимация, как в клипе «Куурчак», или видео, очень напоминающие клипы Земфиры, или взять, к примеру, клип «Карачан». Черные костюмы, роботизированные передвижения, невиданные прежде в кыргызской эстраде. Все это говорит об уникальном творческом подходе и неординарном взгляде как на визуал, так и на саму музыку. Личностный портрет. При всем этом Каныкей остается очень простым и скромным человеком. Все отмечают ее человечность, готовность выступать на социальных концертах, как, например, на концерте акции, посвященном борьбе со СПИДом. Также, по многочисленным отзывам, она всегда готова пойти навстречу. Наша героиня не из тех, кто закатит скандал из-за нерабочего микрофона или иной аппаратуры.
Кроме того, отдавая предпочтение живому голосу и выступая без фонограммы на протяжении многих лет из чистого принципа, невзирая на обычные для артистов сомнения по поводу акустики зала, качества оборудования, постболезненного состояния голосового аппарата. Помимо того, она по своему собственному признанию в интервью, даже в процессе получения своего третьего музыкального образования и уже успешной на тот момент музыкальной карьеры, не считала себя достаточно подготовленной для начала преподавательской карьеры, что выдает в ней профессионала высшей пробы. На протяжении долгих лет своей карьеры она всегда совершенствовалась и неоднократно отмечала то, что нужно продолжать трудиться. В целом, история Каныкей очень красиво подчеркивает особенность музыкальной индустрии, показывая, что не обязательно соответствовать канонам и стандартам. Успеха вполне можно добиться, следуя за своим самовыражением. Можно быть связующим звеном между всеми музыкальными поколениями, парадоксальной артисткой, объединяющей древний фольклор и современный рок, а самое главное, добившись успеха, остаться большим профессионалом и хорошим человеком, которому наша команда выражает уважение и желает дальнейших успехов.